Вчера Зеленский вечером свой отчет этот записывал, что он понадавал кучу поручений там по ПВО там. Да поручений можно сколько угодно давать. Если у вас нет оборудования, то какие поручения? Украина уже зараз вырабатывает 40 САУ Богдан на месяц. САУ Богдан, они хороши только в одной доктрине, вот у меня сейчас. Это не обстрел чего-то, это ерунда. А через Сау Багдан ставить минные поля. Там же я зачитывал тактику китайцев. У них есть такое понятие ⁇ минное окружение ⁇ Когда они вас заманили в какой-то коридор, перед этим выставили мины, а потом ставят мины по бокам и сзади. Это называется минное окружение. У нас даже нет запроса на такой выстрел. Нам один раз американцы дали на Покровскую, на операцию такие мины, и все, но мы их быстро выстрелили. Я видел боевое применение этой мины, только она идет как и против пехоты, так и против э, танков. То вот они несколько сделали выстрелов наши, поставили эти мины, ехала группа 4 танка, и два э, подбиты были.